48 предприятий, это 100%, Приняло участие около 2500 человек. По результатам убрано два парка из трех. Проведены в надлежащем санитарное состояние 17 детских площадок. Убраны 9 кладбищ. Упорядочено Свала свалок объемом 329 километров. Также были упорядочены все, вся трасса в пределах города. Наведены порядки на прилегающей территории предприятия. К сожалению, стоит отметить, что после прохождения рейдов по результатам Допустим, на кладбище, на том же нашем центральном, буквально на следующий день после, скажем так, генеральной уборки, уже были кучи рядом с контейнером. То есть люди не могут занести лишние 10 метров. 25 апреля в рамках акции «Зачистить артиллер» будет проводиться всю Брайский день благоустройства на территории населенных пунктов. Планируется силами третьей и пятой школы э, навести порядок в парке возле Мискового палацу культуры. Также оповещены все частные предприниматели и предприятия города, за которыми закреплены памятники в городе о необходимости проведения Работ по их проведению надлежащее состояние Также планируется уборка в первую очередь мемориала нашего славы силами исполкома. Остальные предприятия будут сегодня-завтра оповещены о их задачах на этот субботний на 25 апреля.